Привет! Тим. Вы на канале Мистер Тим. Вчера Тимур ходил за покупками, и сегодня ему уже не терпится их открыть. Да, там мимимишки. Можно делать мимимишек? Да. Ну показывай скорее, что ты там купил? Ой. Это досточка. Наверное, что-то ты будешь лепить? Ух ты! Мимимишки. Это что, такой пластилин? Да. Там много цветов, да? Да. Есть такие формочки, да, я покажу поближе. Вот такие разные формочки. Да, мимимишки. Можно мимимишек делать? Да. Так, а что же ты еще купил? Ну-ка смотри. Это что такое? А что? Вертолет? Да. А ты откроешь, покажешь нам? Да, только нет. Только нет. Я тебе что? Нашел, как открывается? Вот так. Вот. Открывай, открывай пакетик. Тебе помочь? Нет, я вот. Где саму? Да Давай. не на кого саму. Что-то там еще есть у тебя? Да-да-дам! Ух ты! Это что такое? Я пью. Киндер-сюрприз? Там что-то внутри? Да. Так что, ты начнешь с киндер-сюрприза открывать? Да. Ну, открывай киндер-сюрприз. Я люблю кепи. Ты любишь киндер-сюрприз? Я люблю кепи. Все, кепи. Вот. Класс! Ну, зуб. Надо зубками? Да. Над столиком открывай его, да? Чтобы не Вот. посыпался. Вот. Что же там внутри будет? Да. О, это что-то? Еще один мальчик. Еще один мотоцикл? Да, я два. У тебя будут два мотоцикла? Да, опять. Класс! Давай. Си. Синий? Да, я тайкась. Давай его соберем. Да. Так. Умею вот так. Он умеет так? Он инерционный? Да. Как гласи. Как гоночная машина? Да, я один закапа, а там лоси. Ага. Ну давай, открывай. Что там у тебя еще есть? Вертолет? Так, вот. Покажи, как он летает. Так. Воку диту. Это инструкция Да, длинная? воку. О, я буду не. О, я буду как нема. О, это такие, как... Какие будут мотоциклы там показано? Да. Ага. Воку дию. Длиннющая Да, инструкция. я капа. А покажи, как вертолетик-то твой летает. Тягу. На тебе мотоцикл твой. Вот. Ух ты! Я не иду туда хочу. Ты не знал, что так самолет умеет? Я туда. Покажи, как пластилинчик открывается. Так. А ты сюда вот иди. Вот там
Нет, так. А, так. Вот тебе досточка, да? Надо Да. попробовать его лепить, помочь тебе? Да. А теперь... Ой, петух. Нельзя. Инструкция убежала. Мама, А, воки, друзья. такие мотоциклы будут там? Да, моки, друзья. Мгм. Вот так. Это как его надо делать, наверное, да, написано? Да. Угу. Как люди. Помогай мне открывать. Открывай. Вот формочки твои. Открывай, открывай. Еще формочка? Угу. Открывай. О, я тебя... О, мимимись. Это мимимишка, ты думаешь? Я думаю, это человечек какой-то. Да. Да? О, я тебя... Иди нам. Иди на... О, Это что такое? Скалочка? Ой, там еще впереди. А где же сам пластилин? Вот. Ну, доставай его, открывай коробочку дальше. А. Ой, я. Ага. Ты где? Что делается? Вот, да, давай, открывай. Как запечатали, да? Да, кеп. Крепко. Никак детки не могут открыть. Да, а я мог. А ты я еще себе. Ой, вот тут. Как? Не получается опять? Нет. Вот так. Давай себе. Так, кеп. Так крепко. Да. Да. Надо в следующий раз набрать с тобой ножнички, да? Да, нос. А то никак не получается открывать. И сюда иду. У тебя теперь 2 мотоцикла? Да. О, класс! А какие они по цветам? Ика. Синий и красный. Ну вот, мы распечатали наконец-то наш пластилин Да, и мими. и формочки. Ты попробуешь, как он лепится? Да, а вот. Га. А хи. Ого, сколько ты сразу взял. Давай по одной. Какой цвет ты возьмешь? Оте. Белый, а остальные отодвигай в стороночку, да? Так. Теперь, наверное, надо скалочкой его раскатать. Мягенький пластилинчик, хорошо катается? Да. Ой, сись. Ага, как сосиска получается. Кадияк. Как червяк? Не, кадия. Как змея? Охи. Ага. Ка сюда. Ты его раскатай, чтобы он был побольше, да? Чтобы формочка могла на нем поместиться. Да, мимимись. Мимимишки? Это человечек, Тимур. Да. Давай, посильнее нажимай на скалочку. Ты что, плохо покушал? Силы не хватает. И. Прилип? Да. Охи, си. Ты как будто ти. Да, синий, как твой мотоцикл. Так. Ну что там получается у тебя? Ага, вот такой блинчик у тебя получился, уже длинненький, да? Давай еще подлиннее раскатай. Ну, попробуй сделать на нем человечка. И сюда. Нет, смотри, как надо. Вот так формочку берешь, вот сюда прикладываешь и нажимаешь. Вот. Еще так, хорошо, нажимаем. Теперь вот это убираешь,
Весь человечка оставь, а вот это все убери лишнее. Вот так. Пластилинчик лишний убирай. Убирай, помогай мне. Убирай, убирай, убирай. Покажи, что у тебя получилось. Человечек получился? Ага, вот такой, да. А это что ты будешь делать, Тимур? Я не знаю. Не знаешь еще? Звездочку? Да. Ну попробуй. Нажимай посильнее, да? Моя. Это. Поднимай. Та-дам! Ух ты! Красивая звездочка. Да. Что нам уняли? Ми-ми-ми-ми-ми. Вот. Мимимишку мы сделали. Это человечек, не мимимишка, Тимур. Мам. А, Все. Ну что сюда-то? надо звездочку туда поставить? Да, я никак не могу. Ты ее никак не можешь убрать? Да, вот. Давай мы ее посильнее нажмем, да? Мам, дай. Так, Сюда. Ну, что ты там лепишь? Следующая звездочка. вот. Звездочка готова? Да как? Ага, дерево. Ты решил попробовать вовнутрь засунуть? Да. Может, надо все-таки раскатать? Да. А мог? Раскатывай. Мягкий пластилинчик хорошо лепится? Мам, только нет. Нет? Ну, мам, ну-ка нет. Ну, конечно, мягкий, Да. потому что он для деток маленьких. Посильнее нажимай, да? Все, дом. Все, посильнее нажал? А Ну-ка, мог? давай попробую. Думаешь, готово? Да-дам. Класс. А у тебя какое-то черное дерево получилось, да? Да, я так и думаю. Ты так думаешь, что надо черное дерево? Да. Надо вот эти лишние, да, убирать? Вот, какое красивое дерево получилось. Вот я. Что это такое? Куй-куй. Я так думаю, не куй-куй. Ты думаешь, это петушок? Да. Петушок говорит кукареку? Да. Куй-куй. Я где? Чего там делается? Вот где. Ты внутрь его засовываешь? Где, как мог. Как можешь. Да, видишь, где. Что это ты сделал уже? Все ничего. Еще ничего? Да. Так. Офигеть. Не вытирай об стол. Об досточку вытирай, да, пальчик? Сильно мягкий пластилинчик. Пальчиком цепляется, да? Готово. Ух ты! Получилось? Да. Да? Ничего себе, сколько у тебя покупок было в магазине, да? И киндер-сюрприз, и пластилин, и вертолет. Что тебе больше всего понравилось? Кепи. Киндер-сюрприз? Прилип. Ну что, Тим, Да. пока-пока. Пока-пока. Тимур, Пока-пока.
ставь лайк. Да? И перекомментируй. И подписывайся на канал Мистер Тим. Пока-пока. Ты решил весь его излепить?